Итак, всем привет! Вы знаете, что я когда-то вел свой Инстаграм, когда-то разговаривал про психологию, про взаимоотношения между людьми, но толком никто не понимает, кто я. Психолог, гений, миллионер, миллиардер, филантроп, ну или кто-то еще, я не знаю, человек в черной футболке, лицо говорящее у вас в телефоне. На самом деле я решил начать с того, что я начну все сначала. Я начну с того, кто я такой, чем я занимаюсь и что из себя представляю. Потому что самый главный вопрос, который я услышал от вас, что такое мои ценности, какие они у меня. Потому что когда я сказал, что я ищу человека, который разделяет мои ценности, мне начали задавать вопрос, а какие у тебя ценности? И это был абсолютно правильный, точный, классный вопрос. Основной момент. Я изобретатель. Но изобретатель я не только в техническом плане. То есть у меня там 100-50 этих патентов, но я не считаю себя не технарем. Для меня все, что происходит в жизни, это не загадка, это не чудо чудное, да, а это набор определенных действий, который привел к определенным результатам. И, соответственно, если человек живет так или иначе, то он получает, соответственно, тот или иной результат. Для меня это абсолютно четко, просто и закономерно. Я занимаюсь изучением вот всей этой теории. Я пытаюсь понять, почему некоторые люди живут хорошо, а некоторые люди живут плохо. И попутно я стараюсь сделать так, чтобы мне самому жилось хорошо. Этими лайфхаками, этими нюансами и своими мыслями на эту тему, и тем, как я вижу мир, я и собираюсь делиться здесь с вами. Конечно, многие из вас будут с этим не согласны. И вы будете абсолютно правы, потому что моя точка зрения, мое видение мира, оно очень сильно отличается от видения мира других людей. Я это принимаю. Поэтому, если вы пишете в гневные комментарии, я им только рад. Если вы называете все мои слова бредом полнейшим, и это абсолютно не работает, и все это не так, я с вами полностью согласен. Здесь вы правы. Мне сейчас на данный момент 37 лет. Конечно, возраст уже почтенный, и хочется после себя оставить какой-то жирный, длинный, такой массивный след. След в виде людей, которым, наверное, мне хотелось бы рассказывать о тех вещах, которые меня вдохновляют. Мне хотелось бы вдохновлять вас, потому что долгое время я вдохновлял только закрытую группу людей, которая со мной работала. И это давало свой определенный экономический результат. Соответственно, я понимаю, что то, что я говорю людям, они просят записать где-нибудь, оставить и сохранить для того, чтобы они могли это передать своим знакомым, либо хотя бы просто показать тем, кому они не безразличны. Большую часть времени, конечно, я изучаю технику. Также я изучаю систему взаимоотношений между людьми. Это психология, по большей части, потому что любое взаимоотношение между людьми – это обязательно психология. И в дальнейших постах мы будем разбирать не только какие-то конкретные случаи, хотя, конечно, мне хочется преподавать вам информацию в виде красивых, интересных историй, которые вам хочется посмотреть и рассказать. В этом блоге никогда не будет монетизации. Это я вам точно обещаю. Никаких реклам покупайте вот эти вот отличные зубные пасты не будет. Потому что зарабатывать на интернете, на медиасфере я не планирую. Я не расцениваю себя как медиаблогер. Мне просто хочется поделиться с вами какой-то интересной информацией. Потому что большинство из вас, из моих подписчиков, это абсолютно классные, адекватные, крутые люди, которые помогают мне решать, наверное, мои какие-то внутренние проблемы, связанные с выбором, со сложностями выбора. Или, например, когда я сомневаюсь в каком-то вопросе, я задаю его вам, и вы мне даете очень точный и понятный ответ в большинстве своем. Конечно же, я приветствую хейтеров. Ребята, здесь вам рады. Вот вам везде не рады, здесь вам рады. Поэтому можете хейтерить, сколько вам влезет, писать гадости. Я всегда понимаю, что только критика, только здоровая критика и нездоровая критика позволяют нам развиваться. Поэтому мы с вами, конечно же, будем развиваться и работать. Я буду работать над собой, слушая вашу критику, а вы будете, соответственно, изменять свою жизнь к лучшему, вытаскивая что-то полезное из того, что я буду говорить. На данный момент, сейчас, у меня есть несколько компаний, которые занимаются абсолютно разными сферами. Одна из них, например, это компания по недвижимости, которую я анонсировал в своем сторис. Да? Она создает уникальные ценности для потенциальных инвесторов, в виде готовых бизнес-объектов, которые можно просто беспроблемно покупать и получать доход, стабильный, постоянный рост объемов финансов. Но здесь ее я рекламировать не буду, конечно же. Я ее уже отрекламировал. Также есть компания Lidl, которую вы все знаете, которая делает самые лучшие в России светодиодные светильники. И я являюсь одним из учредителей, авторов, наверное, идеи, создателей данной компании.
я автор всех продуктов, которые она выпустила. И, соответственно, некоторые награды международные, российские, которые мы получили, можно посмотреть на сайте Lidl. Но это все лирика. Это все ни о чем, и это все, конечно же, вам не интересно, если вы не видите в этом своего собственного интереса, своей собственной выгоды. И я это прекрасно понимаю. Заходя сюда, вы хотите получать короткие, интересные, емкие, точные видео, в которых вы будете получать ответы на какие-то проблемы, с которыми вы сталкиваетесь. Мы не будем разделяться. Отношения это будут, бизнесовые какие-то кейсы. Мне один известный наш казанский предприниматель сказал: Артем, ты занимаешься ерундой. Зачем? Ты какой-то психолог-недоучка. Да, я не психолог, честно скажу. Я в этой теме варюсь, я общаюсь, узнаю, мне любопытно. И какие-то интересные лайфхаки, которые я применяю для себя, я выкладываю сюда. Но я не психолог. Я обычный, такой же, как вы, пользователь этого тела, юзер, да, и этой жизни. И поэтому не надо ждать от меня каких-то очень точных психологических заключений или каких-то ошибок. Каких-то ошибок и прочих моментов, которые замечают профессиональные психологи. Поэтому я понимаю, что вы в теме, вы знаете лучше. Я обычный пользователь этой жизни, и я абсолютно не претендую на какую-то супер экспертность в этом плане. Также я не предлагаю психологические курсы или что-то в таком формате. Я не даю советов, вот стоит мне остаться с этим парнем. Мне начали писать, почему я, собственно, прекратил заниматься медиа-сферой, потому что 6 часов в день у меня уходило, чтобы ответить людям одну и ту же фразу. Ребята, я не психолог, идите к психологу. Ребята, в этой ситуации я вам не могу ничего посоветовать или могу посоветовать только определенный вот какой-то момент. Поэтому все, что касается отношений, это интересно, это здорово, но я высказываю только свое видение, но не более того. Оно может принести как положительный результат в вашем случае, так и отрицательный. Также и в бизнесе. То есть я говорю, как бы я поступил в этой ситуации. Я рассказываю о тех интересных моментах, которые возникают, и о тех лайфхаках, которые, и, например, каких-то секретах, которые многие не расскажут. Скажу вам честно, человек, который заработал $1 миллиард, никогда не расскажет, как он их заработал на самом деле. Если он об этом рассказывает, значит, он $1 миллиард заработал на вас, ребята. Поэтому, если вы увидели человека, который обаяшка, классный, очаровательный, он вам очень нравится, и вы прямо от него претесь, и вам хочется отдать ему свои деньги, или вы их уже отдали, знайте, что именно так он и зарабатывает, забирая деньги у вас. У меня накопилось много сейчас интересных кейсов, с которыми я хотел бы с вами поделиться в дальнейших историях, в постах. И, соответственно, я обязательно слышу и вижу ваши пожелания, и поэтому буду, конечно же, вам об этом рассказывать и показывать. Если сейчас вам это интересно, и вы хотите увидеть еще какие-то темы, кроме тех, которые вы уже написали, для обсуждения, пишите их внизу под этим постом, и я думаю, я с удовольствием на них выскажу свое мнение, свою точку зрения. Всем пока, я вас очень люблю и очень ценю каждого из вас. Даже если у меня останется всего один подписчик. И это будет моя мама.